Косят меня лыжня и впиваются, как копья. Мои палки до земли, и слышны повсюду крики взбудораженной толпы. Мне остался километр до победы золотой. Лыжи вы мои родные, не ругайтесь с кольей. Колея мне стелет ровно, но где-то поворот. Я лечу на крыльях словно, меня дух святой несет. Это дух команды нашей заставляет так лететь. Я готов сегодня даже за победу умереть. Олимпиада страшнее ада, а кому-то рай земной. Столько лет я шел к наградам, а сейчас я за спиной. Никто мне не уступит это место в колее. Кто теперь меня осудит? На родной моей земле я упал на грудь, я больно. И в руках своих держа их, и винтовка боевая. Ты не подведи меня, эти пули не по нраву. Мне бы оружие пошустрее, я бы устроил бы охоту на олимпийских глухарей. Колея мне стелет ровно, ну а где-то поворот. Я лечу на крыльях словно, меня дух святой несет. Это дух команды нашей заставляет так лететь. Я готов сегодня даже за победу умереть. Тебе счастья, здоровья, и чтобы ты заняла хорошее место на Олимпиаде. Мы ждем победы от тебя. Дорогая Наденька, на Олимпиаде я тебе хочу пожелать удачи, больших побед, стойкости, упорства, а главное — меткой стрельбы и быстрого лыжного хода. Болельщики всегда с тобой, мы всегда тебя поддержим. Удачи, у тебя все впереди, все получится. Дорогая Надя, в преддверии зимних Олимпийских игр я хотела бы пожелать тебе прежде всего здоровья, счастья, успехов и, конечно же, заветной олимпийской медали. Дорогая Надя, желаю тебе, чтобы твои лыжи катились сами к финишу, пули попадали только в цель. Удачи тебе, мы с тобой. Надежда, пусть на этой Олимпиаде вам улыбнется удача, и вы покажете хороший результат. Биатлонист достоин восхищения, и его умений хватит на двоих. Умеет километры в лыжах мерить, а после может целью поразить. Пусть будет твердой, крепкая рука, глаз метким силам быстро умножаться. Победа будет пусть всегда легка, на пьедесталы без проблем сбираться. Надя, желаю тебе отличной стрельбы и крепко стоять на лыжах при прохождении сочинских спусков. Удачи на Олимпиаде!